Можно сказать так, что сегодня моя съемка в формате 4К. Ну, поскольку я и сценарист, и режиссер, то я могу такое сравнение. Формат 4К. Сейчас поймете, почему так. Привет, я Александр Некрасов на канале про кофе. Сегодня необычная съемка. Объясняю. Камин, кресло. Кофе Кения. 4К. Ну, отсюда и формат. На самом деле это кофе Кения. Я просто раскрыл его часа полтора-два назад. Аромат, конечно, в пачке потрясный. Ну, во-первых, ярко выраженный кофейный. Во-вторых, горчинка такая пронимает. Приятно. Ну, как обычно, когда пачку кофе распечатываешь, аромат присутствует. Про кенийский кофе, ну, все знаете, что это такое, какая у него специфическая фишечка есть. И давайте я уже начну пробовать. Оно меня ждет. И еще хочу вот о чем сказать, что у меня такая мечта была давно-давно. Посидеть у камина за чашечкой хорошего кофе. Мечта сегодня осуществляется. И я готов дегустировать кофе Кения. Ну вот я говорил о фишке кенийского кофе. Его все распознают обычно по вот этой фишке, по специфической смородиновой кислинке. Вот черная смородина, ну как бы русская ягода, да, вот, и ее кислинка присутствует вот в этом напитке. Я даже скажу, что мне кажется, вот эта кислинка, она маленько такая, ну, типа нежная какая-то такая, к сладости переходит, чем вот проглатываешь, когда она так тает и становится слаще. Ну, это сугубо мое такое ощущение этой кислинки. Ну, поскольку кофе приготовлено в турке, оно, как всегда, слегка бархатистое. Консистенция по моему рецепту всегда больше. Кофе на 3-4 грамма, нежели положено по рецепту. То есть бархатистость она есть. Ну и вот сейчас оно уже подостывает. Я начинаю понимать, что тут еще что-то присутствует, помимо смородины ягоды. Тут нет каких-то фруктовых, там, цитрусовых ноток. Скорее всего, это... Вот знаете, когда приходит период, когда спеет малина, подходишь к кусту, чувствуешь аромат малины. А когда погружаешься вовнутрь этого куста, то есть веточки раздвигаешь, там, ищешь ягодку покрупнее. И вот сами эти кустики малиновые, палочки, они тоже издают какой-то аромат. Вот у меня как-то это ассоциируется именно, когда внутри куста находишься. Стебельки малины имеют свой аромат. Вот что-то очень близкое навевает мне, что это вот именно этот аромат, а не ягодный, малиновый. Но опять-таки это мое ощущение. Кофе Кения. Я не могу сказать про это кофе, там регион какой, где оно выращено, на какой высоте. Потому что на пачке, ну, не указано было, да это не важно. Важно то, что мытая обработка, ферментация на воздухе. Но особых таких фишек нету. Послевкусия я не уловил никакого. Чашка практически закончилась. И вот, используя свою пятибалльную школьную шкалу оценки
данного кофе, могу сказать, что здесь я, ну, такую натянутую 4 поставлю. Хотя в школе мне преподаватель говорила, лучше твердую 3, чем натянутую 4. Ну вот здесь, наверное, компромисс. Такая 3 с 2 жирными плюсами. Каждый день пить этот кофе, ну, наверное, нормально. Но не больше того. Это мое, опять-таки, мнение. Вот таким был кофе Кения. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем пока-пока. С вами был Александр Некрасов.